А у нас что там, это она в облаках или в тумане? Луна. Она нормальная. Это же вообще у нас это проекция. Это у нас проекция, блядь. Это проекция, Очки протри просто. А ты вообще очки снимал? Все, пипец, Чё большая за- медведица пропала. Бахнуть хочется. А кончилось. Как мы назад теперь поедем? Полярную нет. Ну сейчас точно до первого магазина, да? Калиновки первый. А после до 10 не Ты считаешь, продают. что они Это работают, да? Калиновка, какие Ну, если 10? стучаться, Ждут долго велосипедистов такие, сидят, работают. Когда же они наконец? Блин! Что-то сегодня Антон, задерживается. скажу тебе больше это, там возможно вообще магазин сейчас. Еще посидим маленько. Типа как Не-не-не. это, вот когда ехали это в частных домах этих. Ну, Там, наверное, скорее Как, всего, как в этом походе? Я и говорю, что они сидят вечером в 10, велосипедистов что-то нету, надо еще посидеть, Я подождать. когда вас догонял, сказали, все, ты опоздал. Магазинов больше не работает. Это в этой Джоб-Тар. Нет, это не жоп такой, это было светенькие. Джамакуль этот или Джамалунга, не помню. Светенькие это было, светенькие, мы еще магазины выставили. Круглосуточно продаются молочные. А я думал, трусы, Где-то здесь недалеко. трусовки-то. Что это? Слушайте. Это город. Где долбанный Типанагра, я там сориентируюсь. Что не Золото делать? такое расписано. Это вот эти Пойдет за деревня Клинским. фермы. Титанагра. Подразделение Титана. Хочу на щепе играю. Держи, Уже сложнее. держи, я Держи играю. крепче. Сейчас он оттянет, блядь. Это варган. Это не... Кривой варган не Вы работает. будете кушать? Самое ближайшее из Да, Калиновки. варган сейчас. Ой, Петровка это. Ваня, где чай? Давыдовка. Остальные что-то я не А знаю. где Ваня? Вон Ваня. Ваня, где чай? А где Ваня, блядь? Там он на каждый день, там дальше. Где? Если не на столе, ехать. Он степил, он там тихоря его попил в палатке. Посудой погремел, стихи не рассказал. Отдать пришлось. Не, если не избавляться. Она же новая. А, все-таки стала. Молодая. Фольгета и модул дорогой. Фольгета не да, ну, желательно еще разрезать. Чик. Сюда У вас там стол все раздолбан. Верните, пожалуйста, картофель в фольгу. Может даже не печь. Картошку, фольгу заверните. На Путина похож. На Путина? Комплимент. Я брал в жопу. Я вот буквально Че, все выпили? Там знаешь сколько еще? Сколько? Что, с горла пить? зимний контакт. Это не Сама везла этот термос. А что у вас там вкусного? А почему без меня? Водка! Термос там ей везла, там водичкой. Как наливать? Передайте туда дальше. Серега, что за фигня? Когда на Меня улице против. Не попадаешь в дырочку, вот у меня сразу. Вот это, короче. Вот так. Не, А и ходил, и все, и контакт. это что там? Это мне там. Это безалкогольное. Еще? Вообще безалкогольное. Да, ходил. Такого быть не может. Серега, согласен. Икра, ты чувствуешь? На своей жизни. Пальчик за... Давай вот над ногами. Давай, Все равно Катюха замерзла. Наверное. Ну, я, говорит, к кипятку к этому очень хорошо отношусь. После контактов особенно. Как вы сами? Андрею обратно. Кидайте, кидайте, что? Почта России! Как? Что? Почта России, приходи завтра. Это, как там?